настоящее время в Республике Коми без чрезвычайной ситуации социально значимых происшествий. На контроле стабильная лесопожарная обстановка. В республике действующих лесных пожаров нет. Подвижной пункт управления МЧС по Коми. В таком автомобиле можно отправиться в любую точку мира, даже самую отдаленную, и всегда быть на связи. Машина со спецоборудованием предназначена для ликвидации последствий чрезвычайных ситуаций. Есть возможности видеофиксации, громкой связи для оповещения населения и обмундирования для руководителя региона. Здесь имеются определенные элементы оборудования, которые также позволяют обеспечивать связь правительственную, и эти элементы имеют определенный гриф секретности. Экспозиция спасателей самая масштабная. Здесь не только технические новинки, но и для сравнения раритетные экспонаты. Здесь стояла еще мотопомпа. Выезжали также, мотопомпа забирала воду, подавались рукава, обязательно были с собой огнетушители. И, соответственно, первичная единица пожаротушения являлся мотоцикл из расчета 3 человек. Болгарская волынка звучит у экспозиции Удорского района. Шаман с бубном у воркутинцев. Муниципалитеты встречают гостей культурной программой, национальными блюдами и, конечно, сувенирами ручной работы. От Владимира Киселева «Мезенская роспись». С этими работами он победил на региональной выставке «Мастер года». Начинал когда-то с бересты, теперь бересты нету. Вот. И она дорогая, во всяком случае. И экологию не хочется портить, потому что, видите, все уже... Где не поедешь, какие районы, все эти голые стволы у березы. И я перешел на Мезенскую роспись. Представитель НТ Николай Филенко – мастер по лазерной резьбе. Портрет главы региона. Изделия с национальной символикой, говорит, пользуются особым спросом. Изготавливает и станки на продажу уже больше 10 лет. Отправляет по всей России. У него масса идей, как возродить родной город. У нас обходят вниманием Интинский ремонтно-механический завод. Громаднейшее серьезное предприятие, которое можно направить на выпуск, в частности, здесь, в республике. Это те же спортивные площадки, не закупать, не тащить где-то из Москвы. Вот, те же детские городки, те же самые литые ограждения. То есть все на заводе для этого есть. Нужен толчок, нужен только руководитель, который способен бы это потянуть. Усть-Куломский район продвигает в первую очередь туристический продукт. Ульяновский монастырь, дом знаменитого поэта Вениамина Чисталева, Коми, море, озеро Кадам. Там база отдыха, можно приехать, посмотреть, отдохнуть, порыбачить, покататься на лодке. Если зимой, то, конечно, на снегоходе. Муниципалитет вышел на первое место по количеству овец. Эксклюзивные изделия из овечьей шерсти очень теплые и красивые. Но пока местные умелицы не нашли рынков сбыта. Такая же проблема у многих ремесленников. В Карткиросском районе ситуация изменилась после открытия Коми-центра. Специалисты вывели мастеров из тени. Помочь в продвижении может и федеральный проект «Больше, чем покупка», представитель которого по специальному приглашению приехала на Коми ВДНХ. Проектом охвачено уже 16 регионов, поддержано больше 80 предприятий. Продукция, например, становится частью корпоративных новогодних подарков, и тогда объем производства с нескольких штук увеличивается до нескольких тысяч. Некоторых уже мы приметили, и они абсолютные кандидаты в проект «Больше, чем покупка», это однозначно. Например, Куберу компания выпускает удивительные, уникальные изделия для детей 3+ возраста. Аналогов не имеет однозначно. Спросом будут пользоваться тоже определенно точно. На главной экономической площадке региона тепловики продвигали тему эффективного использования энергии. С помощью специального аппарата каждый мог измерить, сколько выделяет тепла. Крупные предприятия, недропользователи, лесопромышленники показали свой потенциал и вклад в социальную сферу региона. На выставке и новые представители бизнес-сообщества. Сыктывкарский металлообрабатывающий завод реализует инвестиционный проект итальянского предпринимателя. Спустя год после запуска башенные краны из Коми уже продаются и сдаются в аренду. Мы сейчас выстраиваем сервис на обслуживание крана, чтобы у наших клиентов не возникало проблем, если какие-то технологические моменты возникают при обслуживании. Малый бизнес с помощью ВДНХ не только заявляет о своем существовании. У небольшого кожгалантерейного предприятия Ухты появился новый крупный заказчик. Руководитель ателье раздала за время выставки все визитки. Это очень большая реклама, то есть о нас люди узнают. И даже сыктывкарцев не пугает то, что мы находимся в Ильгороде, и они готовы ехать туда. Шьем, так как мы по индивидуальному заказу, то есть обязательно мы делаем примерочку,
мерки снимаем с ребенка и с удовольствием ездят, заказывают. Коми ВДНХ – это уникальная площадка. Здесь можно узнать, чем и насколько богата наша республика. Это и промышленность, культура, природный и, конечно, человеческий ресурс. В этом году еще больше участников, еще больше гостей, а значит, больше клиентов и заказов. Фабрика вкусного настроения «Лаконди» год назад на ВДНХ впервые представила свою продукцию. Сегодня сосногорские маффины, пироги, безе, кукурузные палочки востребованы по всей России. Сапоговаляльное предприятие Сыктывдинского района тоже пошло вширь. Дополнительно нужно изготовить 50 тысяч пар валенок для российских предприятий. Для этого нужны еще 15 сотрудников. Нам сейчас надо увеличить процентов на 50 объем, для того, чтобы закрыть покупателей, которые у нас уже заказали продукцию. Экспозиция нашего телеканала привлекала гостей возможностью передать привет и поздравить с праздником своих близких. Микосям передать Зевыджит привет, Став Гамыслы, Гам, привет, Став Емдинса район, привет. Почти 16 лет наш телеканал выпускает для жителей передачи на русском и коми-языках. А потому он полноправный участник уже второй общереспубликанской выставки. Юргану есть что показать и, более того, подробно рассказать посетителям выставки. Глава республики высоко оценил работу телеканала и предложил идею, как более точно и весомо доводить до жителей региона информацию о том, что происходит, в том числе на местах. Сделаем такой прямой эфир, когда руководители районных администраций находятся на местах, руководители министерств на местах, чтобы был тоже вопрос, так сказать, адресованный в голове по тематике, так сказать, тот или иной руководитель мог тоже подключиться и ответить, когда, в какие сроки, что будет сделано. Особое внимание на выставке уделили главному достоянию и потенциалу Севера – детям. Образовательные организации республики и учреждения социальной защиты представили свои услуги, достижения и провели множество мастер-классов. Так что интересно на ВДНХ было даже самым юным посетителям. Ольга Коняева, Вячеслав Беспалов, телеканал «Юрган».